Всем привет! Вот выдался денек. Нормально, без дождей. Наверное, сейчас будем гора менять. Ну, это я так, к слову. Я по поводу стука. Все пишут коленвал, фу, блин. Распредвал все пишут. Да ни хрена это не распредвал. Сейчас заведу, послушаем. Звук явно с коленвала идет. Она холодная сейчас, не знаю. Слыхать будет, не слыхать. Ну, попробуем сейчас. Так, ну это диск там щелкает. Ладно. Вот он, да? Слышим стук, да? А сейчас идем к коленвалу. Вот он. Стоит. Забросим, что беганул сейчас. А сейчас опять к распредвалу. Вот он звук. Явный. Что там стучит, я хер его знает. Вообще без понятия. Уже 5-й год стучит. Чуть-чуть посильнее стало. Что это может быть, я не знаю. Надо мотор разбирать, а у меня сейчас нет ни времени, ни денег на все это. Ну ладно, может что всплывет, хрен его знает. Как говорят, хороший стук всегда наружу вылезет. Камазики мотаются. Ладно, всем пока.